планируется проезд. Ну что разыграем? портрет на новом офисе. Почитайте в комментариях моп слов. Да, да. да. С бутылкой водки и, пиц и пиццей. На У нас вот такая конструкция получается. Недовольный с утра человек выгадает именно вот так. А Довольный. А и... довольный так. Все, я респект кстати, подписчикам. Чина. Финал у нас происходит. Такие новые CP компании с бирочками. Живом из недавних продаж. Подписчикам привет. Подписчики. Планируется переезд от да. этого офиса. От то, этого... то, что тут мешаньки на вещи, это нам будет мешаньки заплата. Ну, это 100%. Короче, надо все это сложить, все скрутить, Мешки. все полочки. Мешочки. Мешки купили, сколько да. вышли? Около полторы тысячи гривен. Напишите в комментариях, сколько у вас стоят мешки. Полторушка? Серьезно? Не, дешевле. 16, 16 1 штука. Я уже поверю, если честно. Давай, Давай что-то разыграем. Давай Миша на что-то. Где? Вот Мишана. Миша. Вот это? Вот совсем Вам на розыгрыш будет... интерфутболочка. футболочка. Интер фут футболочка. Фейкова, убытая. Вот подписчикам фейк не будем. Так. Вот это. Оп. Вот это. О. Это Тупак. Тупак. топова музика та, під яку віщі, ми збираємо речі, але я не знаю авторських прав, не знаю, яку музику підставити, тому я буду вам це розказувати. Цей офіс я знімав приблизно року, він маленький, ціна мені не підходила, я знайшов дешевше і тепер переїжджаю. 17 квадратів, переїжджаємо на офіс 40 квадратів, це все будемо скручувати, спилювати, ламати. На на футболка, яка буде як портрет. На новом офисе, на новом деле. Обещаешь? Нет. Выводите боевиков, мы выводим все войска из Чечни таксишку. Я тебе дам таксишку, блядь. Что это, вакса? Не, не вакса. Это... Делаем обзор лолов chiardove... молодого человека. Ну, это хорошее. Чтобы вы знали, кличка мопс. Будем изучать всех. Он хочет. чуть -чуть. кстати, Фред Перри. Скуп Фред Перри, мопс не пи. Он не ваксованный. Ну, это, это, не вакса, это мотосистем. Мото? Не, мужской. Мне нравится. Что еще есть? Показывающая, что там... Это в последние дни 30 гривен. Че показывает? Угу. Это ты Илюху там оборовываешь? В последние, последние дни. дни. Да. 6 гривен шорты Ливерпуль. Винтажные. Пацаны там вообще. Это в первый день завоза взял. Ну, потому что, блядь, у меня была, были футболки 125 ЕРС Ливерпуль. Можно, блядь, будет потом. Это шо? Годов. А. Годов. Что это? Хаглавс. Хаглавс люкса хороший, мужской. Человек вот эти 130 по городу, блядь, тормоза, подрезая, ну, дивиться, прикиньте, объем двигателя 1,2, что он будет делать, что на... <laughs> будет делать, когда в него будет 5-литровая махина? Бля, я куплю себе 5-литрового Лексуса и пизда. Это просто, ну, гляньте на скорость, я тут а, летаю по салону. Я пиздец по салону. Так, самое сложное, сейчас очень проблематично перевезти вещи. Вещи, стойки, непонятно как, нема кого машин толком. Моп спешить у нас. Мы сейчас быстренько снимаем от стоечки. Может сегодня хоть заделаем одну комнатку со всех стоек. Быстро раскрутить, убрать, а потом будем думать, как это все перевезти уже. Что не вместится, заднюю... Т.е. следушка Да. поцарапаем. Да, ну, а что поцарапаем? Ну, не Это же 2 метра, это же не трешка. Это как я ну. не вырывали, Недовольный водитель. А так мы грузили не влезли до молодого человека в машину, он нас кинул и поехал. Не, да, а мы пишем... Пішо... Я держал обещание, первая футболка, которая будет на офисе, и вообще весь это может быть футболочка. На розыгрыш. А, да. ну мы не побавись. Ну, не думаю, розыгрыш, розыгрыш. будет. будет? Самая голимая футболка, которая три года ни у кого не продалась. Чув, ты хоть что-то разыграй, ты самая голимая футболка. Что это за грязь? Тупак, рэпер, Тупак? легенда. 23 -го года. Легенда. Никому не нужная футболка. Так, а никто в комментариях, Плюс, если Mops, хотите Mops. на розыгрыш, синий женский пуховик The North Face. <laughs> 700. 700. Пишите в комментариях Мопс 100 кто гривен хочет? выберем выбором по комментариям, кто выиграет. 100 лайков на этом видео и Свирит Кэрол сядет на эту трубу по краю. Да я кину тебя, Это вы. А я какие звуки... О, а ты что, а дурак? Добрый день. Будем вот тут вот э, не, не сверлить. Работники. <рек> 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 тут э, будет в этом месте сверлить вот этот молодой человек. Да, обзор на офис. Хорошее помещение, если честно. Мы видели много помещений. Вот это прям супер. Тут, наверное, будем стойки делать. Вот эта стена будет в стойках, вот эта стена будет в стойках и вот это, но это из гипсокартона перегородка, может она не будет сильно держаться, день будет тяжелый. Вот тут еще звоним по поводу одного бойца на помощь, потому что вот этот молодой человек, вот этот молодой человек помогать не хочет. Мы тут уже все, тут даже Мовс. Вот даже все, давай, мы ждем тебя, короче, чтобы ты уже был тут а с бутылкой водки и, пи пиццей. Так ладно, давай я перезвоню. Подписчики, как я обещал, вещь, розыгрыш. Сейчас током хуяц. Бетонная. Найшов ты забывай, да? Бетонная. <реш> вот, первая вещь. Народная вещь. Какие условия? Написать комментарии и поставить лайк. Да. Все, хватит. Купили Купил еще трохи. Работаем в рабочке. Работаем. Артерикс. Да, чтобы вы понимали, у людей рабочка артерикс, который можно продать за 150 баксов. Присылайте, кстати, купим артерикс L размер XL куртки. SMLXLXS XL, XS можно Yeah. Ну, женскую от недорого. Да. Аким да, можно продать телефон? iPhone 8 3300 был использование два дня. Не Новый, подошел. вообще, только смазил. Просто не подошел. Камера. Да, все рабочая, просто, к сожалению, нам. Запретить. Камера вот. Шикарно. Шикарно вообще. Так и лучше, так. чем у меня снимаю. Да, видео, камера. Обращайтесь. Ссылочка в описании. Да да, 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 да. Ну так 25 где-то. 4. 24. Блядь. Это ну специально. Это было я, я, я баф не был, да? 24 это чтобы я прав не был? Нет, всегда 24. Ну нужно поспорить. А сколько говорит прав? А? А сколько 25. А 24 надо. <звучить> на наступний день мы поехали на завоз, розбавлю вам трохи контентика, тому дивіться Так, почти заканчиваем комнатку. У нас вот такая конструкция получается. В два ряда, вещи там, тут, короче, так. Там отступил чуть-чуть. Тут отступило чуть-чуть. Тут, возможно, тоже какие-то полочки, сточки будут. И позже надо будет еще работать оттуда, докупать. И вот всю стенку так же делать будем. Недовольный с утра человек выглядая именно так. Вот. А довольный? А довольный атака -то. Y3? А, даже так да. же? А логотип есть на капюшоне, да? Вот. Okay. Ну, скромненький такой. Это ж на сдачу было все-таки. ACG, AMG, Petronas. Okay. Покупаем. Mm -hmm. И еще один. AMG. AMG. Mm -hmm. А вот человек стоит. А, еще не все? <плодил> Ой-ой-ой видишь, скавные барашки? Ой-ой-ой. А, даже так. Пиздец. Ну, кстати, надо что-то одно из этого на розыгрыш Вот, портфельная, кому? Человечек копает в надежде на миллион долларов. Сделай респект подписчикам. Я имею в виду Худи показать. А, респект. Худи. Ну а, да. Вот, респект подписчикам от Акима. Так, обуви. Обуви оба... оба... трошки насыпала. <связь> Зипочка. Так, адемус. а А, святик, а покажи. Очень... Ну, не святик малой другой. Бля, ну не снимай ты лицо, блядь, Керол. У нас завоз номер два был. У Акима курточка барбур Ну, это для этого, да, попадет во влог, как мы перевозим вещи. После этого мы едем, да, ты хочешь показать? Такой барбур ваксованный. Покупаем, друзья. Покупаем. По 500 по, по 500? Ну, Я по 550 куплю. 600. А, начинается. На час встречаемся в эпицентре, после этого мы... Нормально, нормально. Все, я тогда стесняюсь, блядь. Мы лучшие пары. А такие асиксы куплю. Очень много, да. Но, много, да. Покупаем, но особенно и... на геле. Желательно такие. Можно без, друзья. Ну, есть, без подешевле, но ну, да. Половина ну, ну, не знаю, что такое гель. Да. New balance, вот 43-й размер даже. Хорошие. Очень хороший, да. Будут типа... новые, будут обновления, да. 410 трейлы. 43-й. Ну, все, это больше такое. А сегодня, короче, мы перевозим вещи. Да. на новый офис просто гляньте на это все это сейчас будем грузить все треба еще забрать кроссы кросы вот эти речи и вишатки и будем поработать уже ну, так сложно снимать и помогать короче кадров очень мало работы очень много поэтому покажу уже когда перевозим Суетиться. Передай привет кому-то. Передай привет кому-то. Привет. Кому? А Мишанки? Вот а что тут есть мешанки Что, что и тут и есть Что можно пнуть? <свят> О, это режим Я ему подгонял <свят> когда-то <свят> на Тополиной. Не хотел брать. Что там еще влазно? Грузоперевозка. Прощайтесь, Олег, да, с Поднепр. Э, аренда мебели. <сосы> Чи нас. Готов? Это Чизус. Поехали. <сосы> Брат, не бесуй. Все, все закрываем. Первая ходочка. Едем. Все свои. Самые-самые самые надежные люди аки а, -а, -а. <соспособление> а там в кузове Не по любому слышно, ну конечно. Конечно. сейчас там мало, не забывала. Украду тебя я, Мама будет злая, То, как там каталась под музычку. На новой локации. Полная грязь происхода. Вот на это и место, братан. Финальные этапы полки. Самое тяжелое это самое тяжелое да, это, самое тяжелое и это полочки, начинается нудная работа, вот, все влезло в машину, речей, взлетя, развешивание на вишаки, а потом настойка. Это просто и... займает и... занимает очень и... да. много и... времени. Все, подрузили, загрузили. Обувь уже. Это новая, новая поставочка. Новая поставочка. Да. бокс получился за 5000 гривен. Да. Вот. Найчики такие, кому надо, обращайтесь. 75 долларов. Полочки. Все пуфик, круша. Все, пока. Финал у нас происходит. Уборочка. Аким вызвался на пилисосенье. Самый главный уборщик. Ну и вот завершаем видосик. Зроблю огляд. Нет? Що в нас вийшло? Покажу деякі речі. Прикольні може кому буде цікаво. Дивіться, почнемо ми зі входу. Тут у нас величезна кімната. Тут взагалі ще планується стійка під цю стінку, плюс паличка сюди, дві палички зверху. Ну і скоріш закриється це вікно, і ще палички тут. Далі переходимо в кімнату, де зараз я переніс стійки. І всі речі знаходяться тут поки що. Щоб більше перекупати, більше речей сюди, більш платніше зайнятися цим. Дивіться, може, зараз покажу що вам щось цікавенького. що тут є. Всякі різні футболочки. Багато речей від Стусі, всяких прикольних в мене є. Це все продаю на грілки, ebayчику. Зараз починаємо e ще розкручувати. Такі всякі кархарти є, багато чого всього цікавого. Едхарді нові з бірочками, дизеля прикольні. Ще з прикольного. Тут багато штанів всяких, різних, джинсиків, такі нові CP Company з бірочками, кархарти всякі. З взуття більш цікаве є, якщо чесно, бо я більше на взуття бігаю. Луївітони, це Пради, це ще одні Пради, Гучі. Ось ці дуже класні, дольче Габана, прикольні. Такі. Тут ще шорти, тут ще не все розібрав. І з прикольного ще є, зараз я зайду тут показати вам. А, о. така сумочка ботега вінета. Стан, звісно, в неї такий, плям багато, шпірочка, такий, як великий шопер. І ще сьогодні взяв, до речі, отакі плітеночки вбиті, але теж приємно. Тоже ботега Veneta, Made in Italy, прикольно. Покажу вам из недавних продажей. Вот такие Rolfetski, Nike, Cord и Jacket Carhartt. Asics Anitsuka Tiger, Carhartt штаны, вот такие Prada Tuchli и две пары винтажных красивых Данки и вот такие найчики. И кому будет интересна тематика про грейлд, може і может може щось придумаем. Пишите в коментарях, будемо знімати, щось продумаємо -то якийсь контент. Тому, якщо вам сподобався відосик, пишемо комментарий, ставим лайк.